Поставьте лайк и подпишитесь на канал, если вам понравится мой контент. О чем вы общаетесь? Почему? Понятно. Откуда будете? Российский Федерация. Ну, я вижу, откуда именно. Краснодар. Ого. Понял. Слушайте, я зашел пообщаться вот с россиянами. Интересует вот э, граждане Российской Федерации. Они как-то помогают беженцам из Курской области, или нет? Да, да там появились беженцы. А что, беженцев нету из Курской области? Ну, не И знаю, я не встречал. О, ну, больше, больше у меня вопросов нет. Если у вас есть какие-то вопросы, задавайте, если нет, будем прощаться. Вы кто? Человек. Вы кем работаете, чем, чем занимаетесь? Ой, волонтер, вол, волонтер в городе Сумы. А за вопрос задаю вам по поводу беженцев из Курской области, потому что вчера были в этом в судже, привозили им помощь. Ну, вот и... у нас украинская украинские волонтеры. Украинские волонтеры привозили помощь в судже. Да. У вас своих беженцев нет? Да, понимаю. Почему есть? Ну так как наши войска заняли территории и другого государства по международному праву, мы должны обеспечивать людей, которые там находятся. И почему вот. этим занимаются волонтеры, не государственные Так мы же мы как делаем? Мы собираем гуманитарную помощь, обращаемся к государству, говорим, что у нас есть возможность помочь этим людям и государство. Понятное дело, что не будет отказываться в том, чтобы Лишний раз разгрузи, разгрузить Полет. систему. Вы, вы принимали в этом участие, да? Ну, вы, вы, вы привозили гуманитарную помощь, да, в Суджу. Я, я понял, хорошо. Сейчас, наверное, первый раз в этом Суджу. О чем? О том, что там идут боевые действия или о беженцах? Нет, о том, что там гуманитарную помощь привозили. Что уже там и американские СМИ побывали, и наши СМИ украинские, и блогеры там побывали, уже сняли mm -hmm. какой-то материал. Блогеры даже побывали? Ага. Uh -huh. боевых действий. Слушайте, в городе Суд же уже как неделю нету никаких боевых действий. Да Ну нету никаких боевых действий. Ну мало ли, лучше что прилететь. Ну прилететь, прилететь, прилететь может и на территории Украины. А боевые действий там и на колес, и. Бог ты мой, вокруг города нету. Российские yeah. войска отбили, там выше, до Мартыновки. Вот, под Мартыновкой пока что ваши войска стоят. Yeah. Короче говоря, вот это, зарабатывайте себе на жизнь тем, что вы волонтеры, да? А слушайте, нам же за это не платят. Если бы платили, я бы, думаю, уже был бы миллиардаром. А на что же тогда живет, если бы вы? Не ну а вот как раз-таки те средства, которые у меня есть. Вовремя заработали, да? Почему я по сегодняшний день продолжаю раска... Бог тому, продолжаю работать. В своем Кем? городе. IT. А, а, ну тогда понял. Тогда понял. Ну, так, ну что у вас там еще интересного? А задавайте вопросы, я вам расскажу, что здесь еще интересного. Да, я не знаю, что. В принципе, мало что там вас интересует. Если вас ничего не интересует, зачем интересуетесь? Ну, может, вы мне что-то расскажете интересного? Ну, что вам? Ну, я же вам говорю, вы ездили в город Суджа, Русская область. Что еще? Ну, жи стали жить в Сумской области вот последние 10 дней. 10 дней намного лучше, потому что меньше обстрелов. Ро войска российские отогнали от границ Украины. Вот, дорога группы не заходят, вот арта не достает. Понятно. Ну, короче, я, это у да. Свои какие-то, у ничего интересного. Ну да, помним. просто идут боевые действия, больше ничего интересного никак. Есть. Yes. Yes. Ну, значит, да, да, давай. Только, только. Тот самый, который oh. кричал 2-3 дня, и вас там не будет. Ой, слушай, ну-ка расскажи мне, сколько я сказал, населенных пунктов занято? 82 или 80. А ты открывал вообще Курскую область? Курскую область. Ну, как сопоставлял, сколько там вообще населенных? Да, смотри, откроем сейчас карту. Откроем давай. ее на дипстайте. Посмотрим линию, которую заняла Украина. Давай, посчитай, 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 пожалуйста. Где? Вот как только ты за 40 я слава. тебе скажу слава Украине. Героям слава. Давай, посчитай. Же, а потом мы поймем, Ты же, какую правду ты говорят украинцы. Ты уже это сказал, ну ладно. Давай, давай, так, давай, давай, давай. Так, где это наша Суджа и что возле нее находится. Смотри. Там хочу за фигня. Сейчас, секунду. Давай, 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 давай. Лука, Лукашина там, там, что, -то, что -то, там, да? Ну, Лука, что, -то, что -то, там, Во. что -то? Давай, 83 населенных пункта. Ну-ка давай, начинаем, читай. Во всех курсовой области столько наверняка. Или что? Давай, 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 посчитай, посчитай, сколько вы там что заняли. Тысячу, тысячу квадратных километров. Сейчас это интересно. Я сейчас загуглю, сколько квадратных километров Курской области. Курская область 2773 населенных пунктов. Алиса, сколько в Курской области квадратных километров? В интернете пишут, площадь Курской области 30 тысяч квадратных километров. Загугли, сколько там населенных пунктов? А я Алиса, сколько, сколько населенных пунктов в Курской области? По данным на 2014 год, в Курской области 2808 <autobiographiquement> населенных пунктов. Ты такой... Читал сайты Wikipedia.com Алиса, сколько УСУ заняло населённых пунктов в Курской области? 17, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 4, 25, 26, 27, 29, 30, О, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41. Говори, слава Украине, давай, блядь. Нет, я нашел, что Давай. Открываешь, открываешь, какой карте? Открываешь вот, приближаешь. Если там не показываешь всех населенных пунктов, открываешь Яндекс карты, приближаешь и смотришь все населенные пункты. <фи> Считай теперь ты. Я жду. Начинай считать, чтобы я долго не ждал. Да подожди, еще открыть надо. Понял. Давай, открывай. Так. Нож. Смотрим белый. Так. Поехали. Судно. Короче, лопаем. Толстый лук. Читаю У. вслух мне, сколько их там. Слушай, я же не буду сидеть так, и раз, смотреть. Раз, два, три, Девять сорок. Фраза. Фразу говори, давай. Слава Украине. Молодец. Или сорок. Считай, давай. Сорок. Откуда будете? Великая Россия. Понял. Откуда именно? Из этой России великой. Ну, давай, давай тогда скажите, скажите а откуда вы будете тогда уж. Город Сумы, Украина. Ой, Ой это город Сумы, Сум, который, который послал к нам сейчас гостей. В гости. Что вы говорите, я не понял. Это, это город, который, который послал к нам гостей. Город что? Город, который, который послал к нам гостей в, Сумску, э, в Курскую в область. область я вчера ездил. Я как волонтер, мы вывозили э, брось, ну, вывозили животных. То есть псов. Бульдога вчера большущего такого вэвис, И питбуля. Ну, вот. ну мы типа их забрали в приют, оставили номер телефона и адрес. В... в, суд же мы ездили. Питбуль такой большущий, у него такое лицо было. Прям, ну, аж в камеру не влазит. Вот вывезли одного. Сейчас сидит у нас в приюте. Понятно. Я, Понятно, я правильно понимаю, что, что мы такого, такого уже библиотекаря, как вы, будем вывозить потом скоро буквально, б, думаю, б, что месяца б. через три -4, 4 будем вывозить сумму. Два-три дня и, и, и все, и закончится. Дом да мы вас вывесим, вывесим быстрее. Два-три дня и вывесим. все закончится. Да, два-три дня и вы вас Нет, два-три месяца. Потом посмотрим, как вы будете вести себя там. Ни один россиянин не помог беженцам. Будете, быть, будете в вещать, кричать, будете говорить, что вы там какой-нибудь пор. Ну, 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 ну ладно, а ты сейчас вещи. Вещи. Так я и вещаю. Вещи, давай, я жду. А я через три месяца буду вещать. У тебя сейчас люди в Харькове есть? Есть. Где? В Харькове, в городе. Так, так вот, они все жалуются, что ты не собрал никого, не отвез, не, отвез, не сказал, куда ехать, они не бегут, они все друг об друга. Они сейчас друг об друга. Они, они говорят, говорят что, что там хаос и паника. И паника. Они боятся, что, что русская армия сейчас придет и все. Там по телевизору наговорили. Я Это украинские. Слушай, вот Канал на самом деле, почему мы ездили в Суджу? Потому что наши войска украинские заняли этот город. А по правилам, а а по международным правилам нужно заниматься гуманитарной составной этого города. И мы привозили жителям, людям гуманитарку, потому что наши войска заняли город. Вот именно поэтому. Поэтому ты не а обижайся. За... Не обижайся. А, а кто, кто сказал, сказал что, что вы были в суже? Ну, телевидение. Покажи. Ага. Смотри. И военнослужащие, которые ходят там по пятерочках. Даже ваши СМИ. Это те, которые снимают, Сумах снимают ролики и потом выкладывают, как будто суже были? Да, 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 да. Те, которые в сумах, да. Это фейк войска? Фейк войска, да. Там даже Ахмад стоит уже одиннадцатый день. Смотри, покажу сейчас я. Давай. Ведь это, кстати, государственные СМИ и американцы с CNN приезжали, уже снимали в Суджа интервью. Давай, давай, давай. Смотри. Давай. Сейчас, подожди. Давай. Вот оно. Так, так забавно, Центральная э, администрация города Суджа, площадь Ленина. И смотришь внимательно. Украинский журналист. Государственное Но... телевидение 1 плюс 1. Это уже, уже. уже. Это Это, дефей, фей, разоблачем. Разоблачем. это, это дефей, костюм, уже. Это уже. Это Они снимали в сумму. Ванячка. Площадь Ленина. А теперь смотри. Когда Ахмат чай. И и сумма я же тебе отвечаю, когда Ахмат чай, за час до того, как наше государство опубликовало вот этот репортаж, ваш командир, покажи. ваш что командир, это, ну, бухта, чего, центральная брат? часть города Суджа, площадь Ленина, почему, центральная она, это стало. Стало. часть, я говорю, это Япония". Япония. покажи, где российские войска в Суджа, давай, легко. показывай. Смотри. Давай. Давай, жду. Сейчас открывай Телеграм. Давай. Открывай Телеграм. И показывай тебе. Показывай мне. Российские войска в городе Суджа. Число 17 число. Сегодняшнее или хотя бы вчерашнее. Или пятнадцатое, бог ты мой. Или 14 пускай будет. что там легко да. или же открою любую карту которая показывает продвижение российской или украинской армии там ты тоже потому что линия боевых действий отошла к соседнему населенному пункту мартыновка называется там ахмат чай получает это несколько километров вот сюда же ну ничего ты покажи мне я жду И ты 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 еще, я сейчас. жду все я жду смотри я ставлю ты вот так играет. вот я вот так я вот ручкой вам... делаю вот так вот ручки я... И все, чтобы я, я уже... не переключил руками. Давай. Я, я уже чувствую, чувствую что... что Вот, смотри, вот мои ручки, чтобы я не переключился. Давай, вот такого вот будем. Ты можешь ссылаться на какую-то статью, на название. статьи. Я открою. Чарты есть? есть? Нет? Нет? А, вот, вот сейчас. Куда мне скинуть-то? Да дай название, я сейчас открою на, на втором компьютере. Давай, открывай. Что что писать? Напиши, Напиши на Ютубе, на сейчас скажу. скажу. Давай, Ютуб. Открываю Ютуб. Название просто ролика назови и все, я открою его. Набирай. Угу. Курской, в Курске, в тёмности, Еще раз, что-что? в Курской, Курской области, области, в Курске все постепенно, постепенно скорживается. В Курской области все постепенно... Где в городе Суджа находятся ваши Ты войска? забивай! Давай, да. быстрее. Где в Суджа войска ваши? Где войска в городе Суджа, российские? Все постепенно... Скушо, ску, как? А, Курской области а все скукурживается. Все скукурживается. Да, Шарий, У... Анатолий Шарий, украинец. Так, Шарий, смотрим. Ша... Это канал Шария, вот есть. 12... Да, включай его и слушай. Все, 12, час... 12... 12... 12 часов назад. Да, учись правде. И значит, Шари ссылается на газетку Лимон, да, которая подтверждает, что российских войск в городе Суджа нету.